Разберем процесс изготовления камина, который видите на фото. Данная модель камина была создана по фотографии итальянского камина, которую предоставил нам заказчик. Весь процесс изготовления довольно длительный, поэтому разберу здесь только изготовление одной колонны. При интересе выложу продолжение видео по изготовлению остальных частей камина и других моих работ. Для изготовления использовался испанский мрамор Крема-Марфил. Из дерева такое изделие сделать еще проще, особенно при наличии четырехосного фрезерного станка. Для изготовления колонн использовался мрамор толщиной 150 мм. Заготовку для колонны вырезаем на гидроабразивном станке по контуру нашей модели колонны. Делаем это для того, чтобы убрать из техпроцесса черновую обработку фрезой. Открываем 3D модель в программе ArtCAM и вводим размеры деталей, которые заранее необходимо рассчитать в зависимости от топки, используемой в каминном портале, и других возможных каких-то ограничений. Вставляем модель в рабочий документ, и теперь нам нужно создать контур этой детали, чтобы можно было его обработать в автокаде, вырезать заготовку. При отсутствии гидроабразивного станка данную услугу всегда можно заказать где-то на стороне или добавить в техпроцесс черновой обработки данной детали. Контур готов. Сохраняем его теперь в формате DXF. И далее уже открываем файл в автокаде. Смещаем контур заготовки на 5 мм. Эту толщину материала как раз и будет срезать наш фрезерный станок. Создаем управляющую программу в ArtCAM. На каждую из трех сторон колонны программа создается отдельно. Для обработки на фрезерном станке я использую конические фрезы диаметром 10 мм с высотой напыления алмазом от 30 до 90 мм. После настройки всех параметров обработки запускаем визуализацию процесса обработки и смотрим результат. Если все получилось, устанавливаем заготовку на станок и запускаем. После фрезеровки у нас должны получиться вот такие детали.